Я хочу представити наших наступних гостів: це Юрій Гуць, Сергій Сапко, з якими ми були наприкінці минулого тижня, і я особисто ввів прямих прямі включення з кордону Україно-кримського чи Криму та Херсонської області, чи україно-російського. Як правильно Юрій, скажи наразі, це ще не зрозуміло. Навіть сам головний прикордонник України може дати відповідь на це питання. Ну, ми чули, що він казав, що це тимчасовий. тимчасовий Я так. краще буду, російською чи українською мовою? Абсолютно, все рівно ми можемо розмовляти на будь-якій мові. Я Хороший. можу представляти тебе як координатора чи лідера громадянської ініціативи Крим та Україна? Так, так як координатора цієї саме цієї ініціативи, Крим та Україна. Так. А, хочу сказати, що ми підтримали що в повному обсязі. Я команда громадського, ми… Повністю так, так велика подяка громадському за те, що підтримали цю маленьку, маленьку, поки що маленьку ініціативу, але є надія, що це все буде розростатися і перетвориться на повномасштабну, довготривалу акцію. Скажіть про ваші враження щодо того, що відбувається на кордоні зараз особисто. Враження трохи сумбурні. Є дуже багато позитивних позитивних вражень від. Людей, з якими ми спілкувалися, від, від людей, які нас там бачили, від автомобілістів, які поверталися з Криму, бачили нашу сцену, зупинялися, давали звукові сигнали, підходили, задавали питання, розпитували, ділились враженнями. Тут дуже багато позитиву. Я такі трохи схвильовані, стурбовані враження від того. Стану, в якому зараз знаходиться наша армія, але це вже, мабуть, в принципі, ні для кого не новина. От. Але позитив переважає, надія є і є бажання продовжувати саме ту ініціативу, яку ми створили. Розкажіть, яким чином це буде відбуватися? Як, як ви ну, плануєте? Про те, що відбулося. Тобто, всі, мабуть, вже знають, що певна ініціативна група звичайних кримінчужан. Кількості 17 чоловік зібралося буквально за декілька днів, і поїхала в село Салькове. Це таке село в Херсонській області за 20 кілометрів до Чонгару, де вже дислокуються українські війська і російські війська. Тобто, в цьому селі Салькове також стоїть український блокпост. називаємо його так. Українська армія, десантники, зараз там інженерні війська працюють. Тобто, це також повноцінний блокпост. В цьому селі ми встановили велетенську, як на мій погляд, сцену от і провели такий перший, можливо, не дуже масштабний, але такий концерт, скажімо, в підтримку в першу чергу наших військових і. Ага. Щоб показати, що Крим це Україна, Крим це Україна, ага. і ну, виразити, виразити підтримку всьому українському народу, всій Україні і мешканцям Криму, Сергій, до тебе питання, як до як к одному із ведущих сцени, да, ти виступив непосредственно і самими будемо говорити, одніми з самих мощних там шуток. Скажи, як реагували непосредственно воєнні? То есть военные ребята, которые находятся недалеко от, прямо от того места, где мы находились, были расположены. Такое ощущение было, что вообще никто не слышит, и, собственно, все заняты своими делами. Кто-то там копает окопы, закапывают БТРы и, и так далее, занимаются действительно своими делами. Но э, реакция, фидбэк э, от военных мы получили в тот момент, когда уже, собственно, прощались. Ребята ходили к блокпосту и слушали, собственно, звук, доходит ли туда все, о чем мы там, поем со сцены, рассказываем, говорим, то есть поддерживаем, слышно ли им. Но, собственно, основной фидбэк был получен, когда мы уже прощались, и ребята, которые копали окопы, подтвердили то, что они нас слышат. Мы говорили, что «ребята, держитесь, мы с вами, Крым — это Украина», за, за то, чтобы Крым был в составе Украины и так далее. И ребята салютовали нам издалека поднятый вверх рукой и это свидетельство о том что действительно они с нами они тоже верят в это и не зря собственно они и мы там находимся но ну, по ощущениям и исходя из общения с военными которые были там прям на этой импровизированной границе они в замешательстве находятся и собственно не понимают почему так что происходит и собственно у них тоже смешанные эмоции по этому поводу есть когда мы ездили на прошлой неделе в процессе общения с военными мы поняли что по поводу того что их называют бандеровцами очень какие-то есть вещи такие странные ощущения да, они да, говорят да. что совершенно, совершенно нет никаких бандеровцев мы разговариваем на, на русском языке из Николаева ребята кстати военные и собственно вот так вот мне кажется, что та инициатива, которую, которую мы, мы все дружно взяли и осуществили, она действительно поддержала военных, и ребята морально немножечко приподнялись духом. И, ну, правда, мы их поддержали, потому что, будучи там, находясь в этом месте, и переживая, собственно, там погодные условия, условия жизни в, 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 прямо Владимир. там на месте, в чисто поле, если можно так сказать начинаешь проникаться тем, что происходит действительно на границе, и ощущается небольшая тревога даже по поводу того, что та картинка, которую каждый из нас может видеть здесь в мирное время, она, собственно, немножечко пошатывается, когда видишь закопанный БТР и солдата, который стоит и, и, и сам не понимает, что происходит. Как-то так, такие ощущения. Юра, как проходило согласование всех вопросов, насколько а, было в тяжело. В принципе, на самом деле, все прошло достаточно легко. Вот. Мы ехали туда на обум, то есть была такая определенная доля риска, которая потом вылилась в определенную долю везения. То есть абсолютно нормально нашли контакт с местными органами власти, с военными, с милицией, с администрацией Изначально... Приехав на место, пообщались с военными, задали вопросы: будем мешать, не будем, нужны, не нужны, получили внятные ответы. Ребята, вот наша как бы, территория, за которую мы отвечаем, чуть дальше можете располагаться, смело заниматься своей работой. Ну, как говорит Сережа, впоследствии это вылилось в дружественные приветствия, дружественное как приветствие. Бы, ну и... да, да, ребята оценили действительно наши да. плюсики. Как будет развиваться будущее этой инициативы? Как вы видите его и что, что думаете? То есть хочу сказать, что все было спонтанно, очень быстро. У нас было очень мало времени, буквально неделя, за которую мы собрались, нашли средства, нашли необходимую технику, аппаратуру и поехали. Вот. Сейчас хотелось бы, естественно, это продолжить. Вот. Но для того, чтобы привлечь туда более mm. знаменитых, скажем так, звезд украинской эстрады, может может быть в дальнейшем дальнейшими не только украинцы потому что за Украину ну, в нынешнее время переживает да, весь мир. Вот нужно сделать все немножко размереннее и никуда не спешить, то есть, ну, пускай это будет не подготовка не за три дня, а за неделю хотя бы. Вот, поэтому мы сейчас хотим создать на спильно коште как бы свой аккаунт и описать то, что мы хотим сделать. Mm -hmm показать то, что мы уже сделали, то есть показать, что это возможно абсолютно легко и достаточно на протяжении быстрого отрезка времени можно снова устроить. Какая цель, что будет в итоге этой инициативы? То есть ну сцена, музыканты что подразумевают? Подразумевается фестиваль или что-то. А в дальнейшем ну, в дальнейшем хотелось бы сделать постоянно действующий фестиваль. Фестиваль а, под таким названием Крым это Украина, вот, который а, дай Бог. В мирное время перерос бы уже как бы в полноценный фестиваль. Как вы чувствуете, есть ли в этом смысл? Я уверен, в том, что есть в этом смысл. На самом деле, сейчас многие люди поддерживают украинцев, украинскую армию. Кто-то поддерживает финансово, кто-то привозит продукты. Очень много курьезных ситуаций, положительно курьезных, там, которые мы за эти три дня впитали в себя, то есть от рассказов военных, от их рассказов. Кто-то кто-то ставит там палатки. Там были казаки украинские, там были активисты Херсона, которые просто поставили свои палатки, поставили, развесили украинские флаги, чтобы показать, что солдаты не одни, что украинцы не одни, что все объединились и все поддерживают друг друга. Мы видим смысл в том, чтобы вот поддержать на вот таком уровне наших военных Крым, наших крымчан. Собственно, всю Украину. Будет ли отклик со стороны музыкантов, как вы считаете? Я в этом уверен, что он будет, потому что, опять же, повторюсь, приехал туда спонтанно и уже на месте понял, что мы ставим сцену. Мы начали давать информацию в соцсетях, делать обзвон своих знакомых из Кременчуга в первую очередь. И пошла обратка. Пошла обратка, люди начали звонить, начали интересоваться, сколько вы будете там стоять, как можно к вам подъехать, что мы можем привезти. Поэтому я не сомневаюсь в том, что будет обратно. Буддущее будущее, будущее, будущее есть. есть однозначно и подтянутся ребята со всей Украины. Желаю удачи. Спасибо вам.